Партнер проекта – компания «Башинформсвязь», представленная на рынке маркой «Башtel». «Башtel» – это интернет, телевидение и телефония для всех и для каждого. «Башtel» – будь на связи с миром. В предыдущих сериях наших подводных приключений мы рассказали о культовом озере Башкирского Зауралья Ворожеичи. Побывали на водоемах Учелинского района, Аушкуле, Ургуне. Посетили самое глубокое озеро Башкирии – Банное. Охотились на Талкасе. Сегодня мы расскажем об уникальном природном памятнике – водопаде Гадельша. Водопад Гадельша, есть и второе название – Ибрагимовский, находится на восточном склоне хребта Ирындык, на одном из притоков реки Худалас. Мы проехали 1052 километра, дальше нужно идти пешком. Удивительно, как смогла эта речка пробить себе путь от скалистого гребня вблизи вершины Яманташ до глубокой долины ущелья. Гадельша – это трехступенчатый каскадный водопад, являющийся ценным природным памятником Республики Башкортостан. Струи воды, которые для себя я назвал слезами Бога, низвергаются по отвесным стенам массивных скал, сложенных из сланцев и порфиритов. На водопаде Гадельша нашу экспедицию встретил местный фольклорный ансамбль. Это, конечно же, добавило национальный колорит посещения знаменитого памятника природы Башкирии. А главное, удивило желание молодых артистов показать свои таланты. Чтобы попасть к водопаду, пришлось пробираться по дну ущелья, заросшему высокой травой и изобилующему обломками и глыбами скальных пород. Тяжелые пути подъема у подводного охотника к водоему. Лично я сумел дотянуть только до второй ступени. И то думал, сердце выпрыгнет из груди. Спасибо товарищам-экспедиционерам, которые сумели подняться до самого верха. Будучи на вершине Аманташа, откуда низвергается водопад, не забыли о наших партнерах. Прежде всего, это компания «Башинформсвязь». Сегодня она представлена на рынке услуг маркой «Башtel». Башtel – это одновременно интернет, телевидение и телефония. Яркая картинка, чистый звук, цифровое телевидение нового поколения Башtel. Высокая скорость, высокое качество, низкие тарифы. Это интернет Башtel. Башtel всегда на высоте. Здесь работает только Башtel. Тем не менее, мою крайнюю усталость компенсировал просмотр отснятого на вершине нашим оператором Олегом Сиразидиновым материала. Ах, как лихо режиссировал Володя Рязанцев местными артистами. Да, здесь на Гадельше можно снимать музыкальные клипы мирового уровня. Будете рядом с Гадельшой, не пожалейте времени и сил. Посетите это прекрасное место. Впечатление от увиденного, поверьте, оправдает все расходы. Тем более здесь пусть медленно, но все же развивается инфраструктура для туризма. Местные власти, несмотря на дефицит финансовых средств, стараются развивать систему и сеть услуг. Туристическая компания «Буранбай», менеджером которой я являюсь, продвигает данный продукт на туристический рынок, в частности, туристический рынок нашей республики и российский. В январе мы вошли в реестр туроператоров России. Надо сказать, существуем мы сравнительно недавно, но основное направление нашей компании – это внутренний туризм, и в частности, знакомство туристов с культурой и обычаями нашего Башкирского края. Полное впечатление от Гадельши возвращаемся на ночевку в город Сибай. Ночуем в местном профилактории. Завтра по плану Мелеузовский район, Нугушское водохранилище. Рано утром выезжаем из Сибая в направлении Нугуша. По дороге в Зилаире решили позавтракать. Проехав 1247 километров от Уфы, остановились у безымянного водоема. Это за озеро такое. У нас в планах не было, но мы решили остановиться и посмотреть. Название у него, скорее всего, есть. Это пруд рядом с трассой между Зилаиром и границей Кугарчинского района. Вода в озере не совсем чтобы кристальная, но довольно чистая. Хуже, чем на Иктыкуле, но лучше, чем на Ворожеичи. Учитывая, что жабры у нас за последние сутки немного подсохли, конечно, сколько ни ныряли, решили сделать на этом водоеме стоп. Ну, можно попробовать нырять. Хотя бы вот здесь вот пройти вдоль, вот сразу будет. Вон там вот заросли. Наверняка щука есть. Давайте поныряем. Вода здесь довольно прозрачная. Опять же, очень много малька, но рыбацкого счастья не встретили. Обныряли водоем вдоль и поперек. Нет счастья, и все тут. Рыба здесь – это окунь и чебат. Средняя глубина 3,5-4 метра.
на середине имеется наличие поваленных берез. Позже узнали, что воду в пруду ежегодно осенью полностью спускают, и поэтому рыбы нет, вернее, для нас нет. Если вы будете проезжать по дороге на село Кугарчи, всегда можно сделать остановку на этом пруду, но только для купания и отдыха, не для рыбалки. Нас не насторожило ничего. Отсутствие рыбаков, отсутствие рогатин для удочек. Если бы мы присмотрелись, то сразу было бы понятно, что здесь рыбы нет. Едем дальше, проезжаем по мосту через реку Белая. Останавливаемся, смотрим на воду, чуть не дуем на нее, но прозрачной воды на Белой нет. Кто-то из нас уже сомневается, стоит ли ехать дальше. Но впереди Нугуш, а Нугуш в переводе с башкирского означает «чистая вода». Мы приехали на Нугушское водохранилище. Сегодня хотим здесь попробовать все-таки понырять, что получится. Нугушское водохранилище вытянуто на 20 километров. Его ширина достигает местами 5 километров, а площадь зеркала водоема 25 квадратных километров. Максимальная глубина здесь 28 метров. Водохранилище встретило нас большой волной. Здесь сильный ветер, я вижу, как поверхность водоема покрывают барашки. Что-то я сомневаюсь, что мы возьмем рыбу. Нет абсолютно никакого смысла нырять в этом море на таких глубинах при такой не то что нулевой, а вообще отрицательной видимости. Решаем ехать на озеро Холодное. Оно чуть ниже водохранилища и даже питается из специального канала, выведенного из его зеркала. На Холодном местные фермеры разводят ручьевую форель и карпа. Частенько форель и карпы убегают из садков в открытую воду. Ее ловят местные рыбаки. А нам бы почему не поохотиться? Заранее звоним хозяевам рыбного хозяйства и просим разрешения на охоту. Садки мы трогать, конечно, не будем. Какие мы бы голодные не были, мы в них не залезем, а будем своим упорным трудом сами добывать себе рыбу на пропитание. Название озера вполне соответствует температуре воды в нем. Наверное, потому и разводится здесь американская ручейная форель, привыкшая к прохладной проточной воде. Вода обжигает лицо, но плотно облегающий костюм фирмы Omer SPA толщиной 5 мм надежно сохраняет тепло тела. Глубины здесь небольшие, до 5 метров, но долго не выдержишь. Мерзнут лицо, руки, пальцы ног. Вода-то очень холодная. Реально, она как зимой. Она, наверное, градусов 6. Нет, 6 не может быть. Ну как не может? Например, в Красном Ключе в Сорве по 4 градуса вода. И зимой, летом, всегда. Прозрачность разная, от 3 метров до полуметра. Зависит от твоего нахождения от створа канала. Наши подводные охотники Слава Мусунов и Володя Рязанов во время одной из надводных стыковок со мной пожаловались. То ли непруха по жизни, то ли водоем незачетный, но рыба все какая-то мелкая. Словом, ребята для себя ничего интересного в Холодном не нашли, кроме нескольких блесен, оставленных рыбаками на подводных шлагбаумах. Кстати, в конце нашей экспедиции мы выложили на капот все наши неодушевленные трофеи, найденные в изученных водоемах. Вот они, новенький, отнюдь не дешевый, полностью снаряженный спиннинг, лодочный якорь, ну а виброхвостов, джиг-головок и блесен вообще хватит, чтобы заполнить ящик рыболова. И плюс ко всем трофеям мы нашли вот эту вот шляпу на глубине 4 метров. Впрочем, лично я в Холодном кое-что интересное нашел. Впервые нырял в нем зимой под лед 2 года назад. Тогда ничего интересного не было, кроме игры солнечных лучей под толстым покровом льда. Во время этой экспедиции мне удалось снять на видеокамеру непонятных для меня обитателей Холодного озера. Во-первых, удивило разнообразие водорослей на глубине от метра до 1,5 метров при довольно низкой температуре воды. И самое главное, мне удалось снять совершенно неизвестный и незнакомый для меня организм. Что это? Пиявка, моллюск, водоросль? Скорее моллюск. Почему такой экзотический сиреневый цвет? У дайверов есть непреложное правило. Смотришь, изучаешь, ничего не трогаешь. Снимаешь. Снять-то снял, а вот как объяснить? Может быть, с молодью американской ручьевой форели эти иноводопланетяне и попали в озеро Холодное? Мы решили человека Евгения принять в подводные охотники. По традиции подводного охотника принимают вот таким образом. Евгений, повернись. Так, каждый член команды должен непременно это сделать. Теперь ты настоящий подводный охотник! Ура! Учимся нырять. Так, все ничего, только вода в нос попадает. Видать, челюсть далеко торчит.
Охладив свои бренные тела рядом с биомассой товарной форели и карпа, решаем ехать на Юмагудинское водохранилище. Спасибо директору Национального парка Башкирия Ильдару Якупову. Его помощь в нашем размещении на территории Нугушского водохранилища, проезде на Юмагудинское водохранилище, погружение на сторе плотины, посещение заповедных мест в истоках Белой просто неоценимо. Кстати, стоит отметить, что Национальный парк Башкирия – один из самых развивающихся парков республики. Причем развитие осуществляется большей частью не за счет политики противонародных шлагбаумов, а благодаря использованию системы различных грантов и привлечения достойных инвесторов. Очень популярны у нас конные маршруты, водные маршруты. Вот, в этом году немножко Нугуш обмелел, но тем не менее туристы идут. Эта группа туристов Челябинска, они сейчас пошли на Сумган. Есть такой маршрут таинственный Сумган у нас, на Кутук-Сумганской роще. Там очень много пещер. Тем более, это самая глубокая пещера на Урале находится на нашей территории. В Нугуше нас покидает один из экспедиционеров, самарский журналист и путешественник Валерий Ралдугин. Через Мелиус отправляем его в Уфу, далее он держит курс на Казахстан, Кустанай. А мы уже вшестером едем на створ плотины Юмагудинского водохранилища. Но это уже в следующей серии наших подводных путешествий.